Так, коллеги, давайте, пока мы ждем, мы представимся. Меня зовут Алина, я являюсь менеджером отдела продаж Миелта, и сегодня я буду вашим модератором. Рядом со мной Дмитрий, инженер компании Миелта. Он более детально расскажет вам о характеристиках нашего нового прибора. Также хотелось бы вам сообщить, что в конце вебинара мы расскажем вам про конкурс, по итогам которого мы подарим вам наш новый датчик уровня топлива Миелта Мираж и подарки от компании Миелта. Так что оставайтесь с нами до конца. Сейчас хотелось бы более детально рассказать вам о формате нашего мероприятия. Сегодня, 28 декабря, буквально в преддверии Нового года, как это принято, мы хотели бы подвести итоги, поделиться, с чем мы столкнулись, чего мы добились за этот год, а также рассказать о наших планах и, конечно же, презентовать наш новый прибор, датчик уровня топлива Мираж. Я думаю, ни для кого не секрет, что этот год был по-настоящему непростым. Как и весь рынок мониторинга, мы столкнулись с целым рядом проблем. Это были проблемы как и с поставками комплектующих, так и с ростом цен в связи с безумными скачками доллара. Но каждый раз, сталкиваясь с проблемами, мы, конечно же, находили новые решения и успешно все решали. Так как мы работаем не только на российском рынке, мы успешно продолжали развивать наши текущие проекты с зарубежными партнерами. Так, например, мы продолжали покорять рынки Азии, Африки и Латинской Америки. Увеличили поставки оборудования на территорию Индии и Монголии и наладили деловые отношения с Объединенными Арабскими Эмиратами. Мы организовали там склад и уже осуществили поставки с этой территории на территории других стран. Не забывали, конечно же, и про Россию. Заключили в это время крупные контракты и продолжаем работать. Что касается оборудования, мы доработали все пожелания наших клиентов и сделали возможность самостоятельной замены батареи на беспроводном датчике уровня топлива Миелта Фантом. И успешно запустили проекты в сельхознаправлении по измерению уровня сыпучих продуктов. И благодаря нашим партнерам мы в первый год пилотировали данный проект более чем на 80 предприятиях. А теперь предлагаю вам плавно перейти к нашей главной теме мероприятия. Это проводной уже датчик уровня топлива Миелта Мираж. В этом датчике мы объединили все лучшее, что есть на рынке мониторинга для обеспечения надежности и стабильности работы. Мы решили разработать универсальный прибор, который удовлетворял бы все требования наших клиентов. В этом датчике есть 4 проводных интерфейса. Это аналоговый, частотный RS-485 и RS-232, а также один беспроводной BLE-интерфейс, который вам помогает подключить датчик как по беспроводной связи, так и по проводам. Также хотелось бы заметить, что этот датчик, как и наш беспроводной датчик Фантом, построен на новейшей платформе, которая включает в себя уникальную систему самодиагностики, встроенный акселерометр, встроенную флеш-память, а также датчик экранирования, который помогает детектировать попытки саботажа или перекрытия Bluetooth-сигнала. А более детально вам расскажет об этом Дмитрий. Передаю слово Дмитрию. Перечислю его преимущества более подробно. Новый датчик построен на той же платформе, как и Фантом, имеет в составе интегрированный измеритель нового поколения, не имеющий аналогов вообще ни у кого из производителей датчиков уровня топлива. Имеет на борту трансивер BLE 5.0, сертифицированный, все как положено. Имеет акселерометр, имеет встроенную память для хранения данных в черном ящике, имеет уникальную систему самодиагностики и систему корректировки показаний
для работы в очень широком диапазоне температур и внешних воздействий. Так. Относительная погрешность точно так же гарантируется не более 1%. Непрерывная запись данных в черный ящик. Определение угла наклона. Точно так же реализовано отключение датчика при в горизонтальном положении для более удобной настройки беспроводного интерфейса, чтобы датчики не мешали друг другу. Вот. По сути, это уже старый надежный фантом, который себя отлично зарекомендовал на рынке, но расширен 4 проводными интерфейсами. Мы решили закрыть все возможные интерфейсы, которые используются на рынке мониторинга. В первую очередь это самый популярный RS485. Это в некоторых случаях необходимый RS232, но в урезанном виде, который работает только в режиме автовыдачи данных по одному проводу. Это аналоговый интерфейс в 2 режимах от 0 до 5 вольт и от 0 до 10 вольт для замены каких-то штатных датчиков, стрелочных индикаторов, ну и в каких-то устаревших системах. И это дискретный частотный интерфейс, который полностью настраиваемый в диапазоне от 0 до 5000 Гц для использования, возможно, в каких-то дешевых терминалах или системах сбора данных. Исполнение точно такое же, как и у фантома, степень защиты IP67, датчик полностью герметичный, полностью залит компаундом, никаких уязвимостей, воздушных карманов там нет, как у других конкурентов. Мы от этого полностью отстраняемся и избавляемся категорично. Точно так же датчик будет иметь возможность настройки через мобильный конфигуратор по Bluetooth. Будет доступен полный функционал в мобильном конфигураторе, обновление прошивки, настройка всех проводных интерфейсов. Это мы сделали для удобства работы монтажника, чтобы не таскать с собой ноутбуки. Вот. Конфигурация по проводному интерфейсу, по RS485, ну, на данном этапе мы посчитали вообще не обязательной, не нужной. То есть уже никто не возится с преобразователями, с ноутбуками, на морозе где-то с собой таскать неудобно. У всех есть в кармане телефон, мобильное приложение отлично работает на любой мобильной технике. Так что мы решили взять это за базу. Так, ну что еще? Дмитрий, я думаю, нужно более детально, может быть, рассказать нашим партнерам, кто, может быть, не работал с нашим беспроводным датчиком, как именно реализована у нас система самодиагностики, как реализован датчик угла наклона встроенный, для чего это нужно? Система самодиагностики, что из себя представляет? Это комплекс, такой аппаратно-программный комплекс, который реализован в датчике. То есть датчик имеет внутри опорные каналы измерительные. Датчик имеет несколько каналов по контролю за внутренними напряжениями, внутренними сигналами. Встроенное программное обеспечение постоянно контролирует работоспособность собственных узлов. И если какой-то происходит сдвиг, допустим, датчик очень сильно охлаждается, это, естественно, по законам физики влияет на все компоненты электронные. Они имеют свойство менять свои характеристики, номиналы. Так вот, система автоматически следит за изменениями всех параметров и подстраивает измеренные данные на основе эталонного измерительного канала. То есть тем самым мы добиваемся стабильной работы в очень широком диапазоне температур, в очень широком диапазоне свойств физических и электрических свойств топлива. То есть датчик фантом, измеритель датчика фантом и мираж работают с любыми видами топлива. Зимнее, летнее, абсолютно неважно. Датчик
адекватно реагирует на наличие воды, примеси в топливе. Он не теряет данные, не сходит с ума, он просто вам будет показывать ошибку с определенным кодом, и этот код ошибки будет содержать в себе процент отклонения показаний от калибровочного диапазона. То есть при попадании воды в бак вы на Виолоне, на сервере, у себя получите данные, которые будут точно говорить о том, что это ошибка калибровки, либо это изменение свойств топлива, либо это наличие воды в баке. Процент отклонения это показывает те, кто имеет опыт работы с датчиками уровня топлива, ну и с такими ситуациями, с наличием водой. Те уже прекрасно знают, как это работает на практике, когда отклонение в 2-3% возможно при смене вида топлива, когда отклонение в 20, 30, 50%, это уже однозначно показывает наличие воды в баке, что нужен сервисный выезд, чистка бака и так далее. Так. Датчик экранирования. Как Фантом, так и Мираж имеют встроенный сенсор накрытия корпуса датчика. Для чего нужен? Нужен для возможного пресечения возможных попыток накрыть датчик с целью его экранировать и прервать беспроводной сигнал. Мы все прекрасно понимаем, что эти датчики эксплуатируются в очень сложных условиях, на огромных металлических баках, накрыты кузовом, накрыты какими-то панелями. От бака до кабины бывает большое расстояние, и беспроводной сигнал очень сильно уязвим в данном случае. Поэтому, ну и как бы не секрет для всех пользователей, водителей, что беспроводной сигнал имеет свойство экранироваться, прерываться, чем-то накрываться. Так вот, наши датчики имеют встроенный сенсор. Если корпус датчика будет чем-то накрываться, будет создаваться какая-то умышленная помеха, датчик покажет об этом. Он, во-первых, это задетектирует, будет хранить в своей памяти. И через определенное время, когда восстановится связь, он покажет это все на сервере мониторинга. Мало того, он это запишет в журнал событий, это будет видно, это будет сохранено в черном ящике, это можно будет извлечь потом, если, допустим, датчик пропал со связи совсем. При выезде на объект можно подключиться к конфигураторам, скачать данные с датчика и увидеть все эти события. Так, Дмитрий, спасибо. Я думаю, теперь мы приступим к разбору вопросов. Так что, дорогие друзья, можете уже начинать писать вопросы. Мы сейчас все детально разберем. Вижу первый вопрос от Ильи. То есть все функции сохранятся. Я так понимаю, что речь идет о функциях Фантома. Да, все функции Фантома полностью сохраняются, дополняются физическими проводными интерфейсами. Так, вопрос от Ивана. Может ли датчик одновременно передавать данные по Bluetooth и по проводным интерфейсам? И именно так он и будет делать. Можно будет конфигурировать, настраивать активность тех или иных проводных интерфейсов, но датчик будет работать и по Bluetooth, и, допустим, по RS-485 независимо, с индивидуальными настройками, с индивидуальными периодичностями, одновременно, без проблем. Угу. Так, друзья, мы ждем ваши вопросы. Так, снова вопрос от Ивана. На какое количество времени хватает встроенной памяти? Ну, встроенная память имеет определенный объем, если память не изменяет, около 4 мегабит, могу ошибаться, около 4 мегабайт, наверное, да. Прошу прощения. Так вот, объем, срок записи зависит от периодичности, естественно, записи, от периодичности измерения. Датчик может измерять, у нас по умолчанию датчик измеряет раз в 5 секунд.
Можно сделать измерение раз в секунду, а можно сделать реже. И, естественно, есть настройка периодичности записи этих данных в черный ящик. То есть можно записывать не каждое измерение, а каждое 10-е измерение, каждое 20-е и так далее. То есть на практике можно растянуть этот черный ящик буквально до полгода. Так, сколько гарантия? Я вам отвечу на этот вопрос. Гарантия будет стандартно 3 года. Сертификаты есть какие-нибудь? Так как датчик у нас только поступает в продажу после Нового года, да, конечно, у нас будет на него сертификация. Если вам необходим какой-то определенный сертификат, напишите, пожалуйста, в комментарии, либо своему менеджеру, мы с вами дополнительно свяжемся и обсудим этот вопрос. Так, Иван пишет, в итоге непонятно, как датчик получает питание. Датчик питается по проводам. То есть запитывать проводные интерфейсы от батарейки физически невозможно, поэтому датчик питается по проводам. Дмитрий, может быть, более детально объяснить? То есть датчик питается по проводам, датчик питается подключение по к проводам, терминалу может подключаться к терминалу как по проводам, так и по Bluetooth. Так, Иван пишет, то есть если в бак добавят воды, я могу узнать, какое количество? Количество воды, наверное, тоже можно узнать, но для этого нужно оттарировать датчик именно водой. То есть никто такую цель перед собой не ставит, как правило, тарируют на топливе. Поэтому из практики применения можно сказать точно вода там или, допустим, изменение свойств топлива. То есть отличить топливо от воды, отличить неправильную калибровку от воды. Ну и, в принципе, можно даже сказать, сколько воды, немножко или много, но если вам нужен прям уровень воды в сантиметрах, то надо просто оттарировать его на воде и все. То есть можно понять, что там есть вода и примерно объем, много или мало. Ну да, то есть это из практики применения. Угу. Так, а что будет, если клиент не будет чистить бак от воды? Что датчик показывать будет? Датчик будет показывать ошибку с процентом переполнения. То есть данных по уровню топлива не будет. Это абсолютно одинаковое у всех датчиков уровня топлива, потому что сенсор, он единый. И если вода замыкает даже небольшой кончик этого сенсора, ну, буквально сантиметр этого линейного конденсатора, то датчик видит это как очень резкое увеличение уровня, потому что вода имеет в 20 раз отличаемую от топлива диэлектрическую проницаемость. И поэтому он не может измерить топливо на фоне воды. Это физика, как бы ее еще пока никто не обманул, поэтому датчик будет показывать ошибку с процентом отклонения от калибровки. Так, вопрос. А можно ли датчик гнуть? Датчик гнуть можно, почему нет? До скольких градусов? В руководстве у нас написано, я, честно, не помню точно, там, до скольких градусов. Самое главное условие для всех датчиков – это отсутствие замыкания внутреннего электрода и трубы. Как бы все монтажники это прекрасно знают. На практике, конечно, завязать его баранкой не получится, потому что все-таки он металлический, а не резиновый. Но я думаю, там 10-15 градусов вполне легко можно согнуть. Я по опыту, наверное, своих клиентов скажу, что вот мои партнеры гнут примерно как раз-таки до 15 градусов. Может быть, для вас это будет как раз нужный градус, который вам необходим для датчика. Так, Иван пишет, еще раз поясните, пожалуйста, зачем нужен в датчике встроенный акселерометр? Встроенный акселерометр можно использовать для разных применений. Можно с помощью этого акселерометра следить за положением автомобиля для того, чтобы, по сути, отличать ситуации, когда
уровень топлива валидный или невалидный. То есть при наклоне бака, допустим, на 40 градусов топливо перетекает в одну сторону, и уровень, который покажет датчик, он по сути уже не отражает реальный уровень топлива в баке. Поэтому можно определять валидность значений уровня топлива по датчику угла наклона. Это по желанию клиентов, это делается все на сервере мониторинга. Датчик автоматически этого не делает. Также датчик угла наклона используется для отключения беспроводного передатчика в горизонтальном положении. У Phantom это для экономии батарейки в режиме хранения. У Миража это будет для отключения передатчика, для того, чтобы этот передатчик, допустим, не мешал, не засорял радиоэфир для групповой конфигурации датчиков. То есть если у вас очень много, и они все одновременно подключены, все вещают в эфир, будет просто переполнение в эфире, и неудобно работать. Поэтому мы просто ненужные датчики кладем горизонтально, они отключаются и спокойно работаем. Павел нам пишет: здравствуйте, товарищи, здравствуйте, Павел, рады, что вы с нами. Подскажите, пожалуйста, какой материал используется в измерительном элементе? Также нержавейка, как и у Фантома? Да, все то же самое, что у Фантома. Но предвижу вопрос по поводу прочности. Металл более мягкий, нежели в первой версии Фантома. То есть он уже отлично пилится ручной ножовкой. Отлично. Так, Иван спрашивает, протокол какой-то разработанный вами или ЛЛС? Проводные протоколы стандартные, как у всех наших предыдущих датчиков уровня топлива проводных, совместимы с ЛЛС. Самый распространенный протокол вообще на рынке мониторинга. Он очень простой, примитивный, поэтому ничего более дополнительного придумать не требуется. Замечу, кстати, что Mirage имеет больше параметров, чем обычные проводные датчики уровня топлива. То есть протокол ЛС подразумевает 3 параметра в пакете данных. Это 2 16-битных и 1 8-битный. Это температура. Так вот, у нас параметров больше, поэтому мы реализовали функцию передачи данных на 2 сетевых адреса по RS-485, то есть 2 разными пакетами на 2 адреса. И программа-конфигуратор будет иметь встроенный конструктор, с помощью которого можно будет выбрать состав пакетов данных. То есть в одном пакете по адресу номер 1 будет передаваться уровень топлива, температуры, а по адресу номер 2, допустим, в другом пакете будет передаваться датчик, угол наклона, допустим, там, статус сенсора крышки или что-то еще. Так, друзья, ждем еще вопросы от вас. Пока я вам скажу, что под презентацией вы можете заметить, что есть 2 кнопки. Это кнопка «Подробнее о датчике». Вы можете нажать и перейдете по ссылке на наш сайт, где есть вся детальная информация и номера отдела продаж, отдела технической службы. В случае возникновения вопросов о покупке, о технических характеристиках вы можете позвонить в любой отдел. И также есть кнопка «Конкурс», о котором я вам сейчас расскажу. Так, вебинар также у нас будет доступен в записи, как и все наши вебинары, будет выложен на нашем YouTube-канале. При необходимости ваш менеджер тоже сможет вам его прислать. Так, давайте еще подождем буквально минуту. Вопросы? Дмитрий, вот спрашивали у нас именно по корпусу датчика. Необходимо, наверное, сказать, что датчик можно также обрезать. Вот до какой рекомендовано? Все то же самое. Рекомендуем минимальную длину для обрезки, это около 20 сантиметров. На практике режут и короче, но надо всем понимать, что чем меньше длина измерительного сенсора, тем менее точно будут данные. То есть колебания топлива в баке будут
уже очень значительными на такой маленькой высоте. Поэтому, сами понимаете, чудес не бывает. Более длинный датчик в более высоком баке будет более точно показывать уровень топлива. Это физика. Так, у нас вопрос. Сколько стоит? Относительно стоимости прибора вы можете уточнить в отделе продаж, перейдя по ссылке, где написано подробнее о датчике. Есть номера, как я уже сказала, либо в комментариях. Есть почта, можете написать, либо позвонить, и ваш менеджер расскажет вам о стоимости прибора. Иван спрашивает, мобильный конфигуратор с телефона работает или с ноутбука, и кто разработчик? Иван, мобильный конфигуратор для мобильных устройств, это подразумевается телефоны или какие-то носимые устройства, работающие на операционной системе Android или iOS. Разработчики, естественно, наша компания. Мы полностью поддерживаем это программное обеспечение. Оно доступно на всех площадках и магазинах. То есть ноутбука работать не будет? Если ноутбук на Android, то будет. Если на Windows, то нет. Так, Павел спрашивает, разрешающую способность датчика можно будет настроить в конфигураторе произвольно или есть дискретное значение? Разрешающая способность датчика достаточно большая, гораздо больше, чем часто используемый диапазон 4096, там 95 значений. Поэтому можно настроить и больше. По-моему, если мне память не изменяет, до 10 тысяч у нас диапазон настройки. Но, допустим, частотный сигнал, он идет всегда в диапазоне небольшом. Ну, мы, наверное, сделаем до 5000, потому что редкие трекеры могут принимать частотный сигнал большей частоты. Некоторые вообще до 1 кГц только могут, или там до 2 максимум. Поэтому разные диапазоны будут по-разному настраиваться. Ой, извиняюсь, разные интерфейсы. Разные интерфейсы будут иметь разные диапазоны рабочие. Естественно, разную дискретность. Дмитрий, спасибо. Давайте вы пока можете писать ваши вопросы, а я, наверное, расскажу про условия нашего конкурса, по итогам которого вы можете выиграть новый датчик уровня топлива Mielta Mirage и тоже небольшие презенты от компании Mielta. Вы можете перейти по ссылке, которая находится под презентацией, и вы попадете в нашу группу ВКонтакте, где изложены все условия. Соответственно, мы хотим, чтобы вы придумали новое название для датчика Mielta. И по итогам, затем голосования, мы выберем самый креативный, самый интересный вариант и направим вам подарок. Поэтому напишите, пожалуйста, свои контакты вместе с комментарием, с названием. Мы с вами свяжемся, и в нашем Инстаграм, я думаю, либо ВКонтакте вы сможете отслеживать, как проходит голосование, как проходит выбор названия. Последний вопрос. Так, вопрос, да. Я имела в виду конечное значение. В условных единицах. ОГЕ или 485. Для маленьких баков не от 30 до 4095, а, к примеру, от 5 до 500. До 500 однозначно можно будет сделать, а вот от 5, ну, точно не знаю, надо спросить у разработчиков программного обеспечения, можно это или нет. Почему 30? Потому что это исторически так сложилось. Минимальное значение, которое отличное от нуля, для того, чтобы можно было идентифицировать, что датчик вообще работает, просто показывает нулевой уровень. 30. Это, наверное, имеет корни от также от частоты. Потому что частота в 1 Гц очень сложно измеряется терминалами, там единицы Гц, поэтому сделали вот от 30. Думаю, можно будет. Так, Алексей пишет, только хотел спросить, кто придумывает название для датчиков и почему Мираж?
Придумывает наш отдел маркетинга. Мы проводим голосование в своем коллективе. То есть каждое название, оно индивидуально. Мы заранее его продумаем, смотрим на датчик и хотим дать ему Скажите, максимально пожалуйста, четкую какие ассоциацию. ассоциации вызывают у вас это название, это вот имя собственное, и нравится оно вам или нет? Может быть, вы свой вариант предложите? Что его не существует. На самом деле датчик создан все-таки на основе нашего беспроводного датчика, то есть это тот же уже откатанный на протяжении 2 лет корпус, разболтовка, его особенности, как самодиагностика, акселерометр, датчик экранирования. То есть это уже все проверено нашими клиентами, это все отлично работает, отлично себя зарекомендовало. На это есть уже обратная связь. Вы можете быть уверенными, что вы приобретете датчик, и у вас все будет отлично работать. Именно поэтому я думаю, что комментарий, что его не существует, вы после покупки точно откажетесь от этого мнения. Может быть, мы по-другому будем интерпретировать. Это цель, которую никто не сможет достигнуть. Да, только мы. Я с вами согласна. Так, вопросов больше не вижу, так что давайте, наверное, будем заканчивать. Хотела поблагодарить вас за внимание, что приняли участие в нашем вебинаре. Спасибо за ваши вопросы. Как раз хотели поздравить вас с наступающими праздниками. Желаем вам в новом году крупных, успешных проектов, успехов в их реализации. С наступающими вас праздниками. Наступающими. Всем спасибо. До свидания.